Я тоже стану степью. Не вечен город. Здесь столетия степь лежала, неподвижная, глухая. Звезды погибшей опускался свет золотой земли и в травах таял. Степь — это воздух, горький и густой, весенний, опаленный, неповинный ни в чем и опьяненный высотой и радугой крылатой и наивной. Стань детством, степь, воспоминанием будь о девочке на станции живущей. Здесь будет город, здесь намечен путь для молодых, безудержных, поющих. Не страшно им, что призрачен барак, сквозящий на ветру войны великой, что слишком много выпало утраты в скорбных лицах. Проступают лики. Играет девочка на пристальном ветру, девица травяному благолепию, и говорит, что если я умру, то ничего, я тоже стану степью.